Короче, вчера ночью происходила какая-то, блядь, такая залупа, это пиздец. Как я понял, до этого в нашей квартире жили какие-то уебаны, которые every night включали саунд, глушили соседей, всем мешали, блядь. Что вы понимали, я сижу в фулл тишине, фулл тишина, час ночи, я уже готовлюсь спать. Гробовая нахуй, ничего не слышно. Приходит Анжела и говорит: там полиция нахуй пришла. Я в ахуе, блядь. Иду, стоит 3 полицейских. Час ночи, час 30 ночи. Стоит 3 полицейских. А я в чужой стране. Спасибо за подписку. Блять, а я ебу, что делать? Я не знаю, ни прав тут, нихуя, я не ебу, ко мне доебутся, а я даже не знаю, что сказать, понимаешь? Я не знаю, какие у них права, имеют ли они право вламываться в квартиру, в душе не ебу. Блять, короче, стоят 3 типа. Я обоссался, нахуй, я не знаю, что мне делать. Я типа, начинаю доебываться, типа, я что-то знаю, такой, типа, покажите документы, нахуй. Ну, типа, блядь, куда я буду впускать 3 типов, сука, вынаряженных, блядь, вдруг они с маскарада вернулись, блядь. Говорю, покажите документы. Я стою вот так, нахуй, в форме Стасика, понимаешь? Он мне документы в глазок показывает, я нихуя не вижу, блядь. Смотрю на эти документы, блядь, стою, втыкаю, нахуй, что он мне показывает? Короче, открываю дверь, стоят типы, 3 кента. Вы чего шумите? Я ебать стою в ахуе, что, блядь? В натуре, ну типа вообще тишина, то есть да, я даже не слышал, что кто-то из соседей шумит, понимаешь? Я ебать охуел. Такой типа, алло, кенты, здравствуйте. У меня фулл тишина, я только переехал, у меня все гудно, я даже колонна, говорю, нет, сука, зайди посмотри нахуй. Такой типа, все, надеюсь, мы друг друга поняли. А еще чувак пиздец похож на Леона, он меня преследует, отвечаю, мой барбер, блядь. Мой барбер, нахуй, похож на Леона. Коп, который вчера приходил, похож на Леона. Копия, нахуй. 1 в 1, блядь. Это пиздец, это, сука, заговор какой-то, блядь. Закрываю двери, и такие, все, мы друг друга поняли, они съебались. Проходит, наверное, час. Я уже, блядь, с голым хуем бегаю, уже собираюсь ложиться спать. Опять звонят. Я прихожу, эти же ребята, блядь. Говорят, а хули вы музыку не выключили? Почти 3 часа ночи, нахуй. Мне типы приходят в 3 часа ночи, говорят, какого хуя у меня музыка играет. Уже пришли с соседями в этот раз. Я такой, они говорят, на вас жалуются соседи. Я говорю, кто нахуй? Притом так уже, типа, бычу немножко. Я после первого раза смелости набрался, я понял, что у нас, я понял, что можно повыебаться. Я, кто нахуй? И там из-за двери я, ебать, и выходит вот такой тип. Вот такие пузо больше, чем у меня в 2 раза. Там дядя 2,20, наверное, ростом, нахуй. Я охуел стою. Дядя, что ты делал, блядь? Говорит, я. И с ним жена его. И я, нахуй. Блядь, пиздец. Они наплодились, блядь. А я их глазок не увидел, блядь. В этот раз 2 полицейских стоят. Я такой, блядь, да я ничего не делаю. Стоят эти копы, между другом переглядываются. Говорят, вы слышите музыку? Нет, музыки нет. Я говорю, Вася, запиши, как у меня, сука, музыка играет по телеку. Соседка стоит. А, да, это какой-то новый парень. Наверное, не от них музыка играет и съебали. Сегодня. Это не конец странных вещей. Сегодня. Кстати, опять был казах, блядь. Поехал на старую квартиру забрать вещички, камеру стрельнуть. Поехал на ту квартиру, где я жил. Я не знаю, я будто попал в какую-то матрицу, нахуй. Во-первых, у меня был уебан таксист, который мне туда вез. Я выхожу вот с подъезда, стоит тип, убитый в мясо, казах, вот так, блядь, вот так, нахуй, стоит, шатается, рядом ДПСники стопают кента, этот кент орет, они начинают на друг друга на улице орать, 2 ДПСника доебывают типа, тип говорит, я хочу ссать, мне нужно домой. Его не отпускают, говорят, вам нужно роспись, что-то расписаться. Его что-то стопнули за неправильную парковку. Он говорит, я хочу ссать, мне нужно пописать, это мое право. Блять, это чел орет, они его не отпускают поссать, говорят, вы хотите бросить транспортное средство? Он говорит, да, я вот схожу, пописаю, блять. Говорят, здесь нельзя парковаться. Говорит, давай я перепаркую машину, нельзя. Чела не отпускает, и в этот момент ко мне доебывается тип, вот этот казах, вот такой. Я стою, жду такси. У меня таксист на сбор едет 7 минут.
И ко мне этот чел доебывается, стоит, начинает разговор. Я ничего не понимаю, что он говорит. То есть мало того, что это нахуй ломаный русский, блядь, так это, блядь, еще вот такое вот чудо, понимаешь, блядь. Оно что-то со мной начинает разговаривать, я нихуя не понимаю. Говорю, да, братик, да. Стою, махаю, да, говорю, да. Говорит, тут убийство вчера ночью было, блядь. Говорит, вот здесь, показывает пальцем. Там какая-то лужа засохшая. Я говорю, прям здесь? Он говорит, ну здесь. Здесь убийство было, своими глазами видел. Такой, понятно, буду аккуратен, нахуй. Еще раз, раза 3 мне повторять, здесь убийство было. Ладно, говорю. Прикол. Я тебе верю, говорю. Да, Анжела, я так и думаю. Говорю, да. Он такой, все, съебался. Все, это чудище со мной побазарило, съебалось. ДПСники продолжают ебаться с этим кентом, нахуй, который не может уехать. То есть они не уезжают, они продолжают орать на всю улицу. Это чудо уебывает. Я стою еще 3 минуты, жду такси. Вижу, это чудище идет обратно. Думаю, блять, ебаный в рот. Это держало улицы, понимаешь? Он крышует эту улицу, эту ебаную набережную. Идет чел. Блять, вы не поверите, нахуй. Это сцена как в кино. Подходит чел. Охуеть. Подходит чел, вот так, боком стоит, смотрит на этих ДПСников, которые кричат, на меня так поворачивается. Передай привет Никите Щербакову. Блять, этот мув, он весь в слюнях, то есть у него что-то течет изо рта, у него сопли, у него, он поворачивается на них, на меня, вот так делает, я не, блять, это надо было видеть, нахуй, и уходит. Блять, я клянусь, нахуй. Это череда странных вещей. Понимаешь? Таксист все еще едет. То есть это за 7 минут все происходит. Потом, блять, я даже... Блять, не хочу фоткать, потому что там ребята живут. Не хочу фотку показывать. Мимо меня проходит тип. В пальто и в шортах, разговаривая по телефону, то есть у него наушники AirPods, он говорит в телефон при этом, идет в пальто и в шортах пляжных, желтых таких. Он проходит, я его начинаю фоткать, он рядом с этим казахом оказался, казах на фотку попал, вижу, опять идет ко мне. Звонит таксист, таксист говорит, здравствуйте, это вы возле мигалок стоите? Я говорю, да. Говорит, а вы можете вперед до моста пройти 5 минут? Не хочу возле мигалок останавливаться. В этот момент, в этот же момент, пока мы разговариваем, уезжают ДПСники, куда-то они его начали проводить. Я говорю, все, они уехали, он стопится, подъезжает возле меня. В этот момент ко мне подходит казах, начинает что-то, я уже иду в такси, он со мной, блядь, разговаривает, нахуй. Я сел, он со мной идет садиться в такси. Блять, это пиздец. Я с Никитой в тот момент общался. Это просто ебан. Я сижу в такси, передо мной сидит тип, спрашивает, что до тебя доебались, и я такой, ну да, есть немножко. И он начинает дверь открывать. Говорит, до метро. Бля. Это вообще пиздец, блядь. А я сижу просто охуевший. Я не понимаю вообще, что происходит, блядь. Это вообще пиздец, блядь. Блядь, еле как от этого кента отъебались, блядь. Ну, блядь, я не знаю, я будто не в реальности был.